Грузинський басня про ворон. Ворон заліз большой сосна і начал посилать всех на. Чтоб в лес всегда был дружба, мир, ворон вратан воткнули сыр. Шел гордый зверь лисиц, скучал, увидел сыр и заторчал. Ходил вокруг 15 круг, побил рекорд и молвил вдруг: «Чего ты геноцвали ждешь, а? И сам не ешь, и не даешь, а только дразнишь свой еда с большой опасной высота». Ворон послал бы зверя на, но сыр во рту торчит. Херня. Птиц черной лапкой загнул и фак лисиц под нос воткнул. Медведь шел спать, увидел фак, ударил об сосна кулак. Ворон упал. Пришел весь лес. Кто что-то нес с собой, кто без. Большой и дружный лес. Тогда ворон всю ночь давал пизда. Под утро еж 7-8 раз из птицы сделал пидорас. Теперь ворон простой петух, и сыр давно во рту протух. С тех пор весь лес ворон имел, когда хотел и как умел. Морал грузинский басни прост. За свой ебал в ответе хвост.